Всем привет! Вы на канале Смартфон. Давно у нас не было никаких выпусков. Ну а сегодня я вам хочу показать, короче, заказывал себе там на, на сайте, на сайте точнее, тут всяких интересных штучек, по, по, дешевке. Ну, короче, сейчас будем с вами Так, если шел то это просто стол грязный трошки. Ну, я Душный. Так, что у нас тут есть? Сейчас тут так. так заказал себе щетку. Щетка типа 5 в одном. Можно вытирать клавиатуру и, кстати, по остальное. Мы и подаемся. Ого, все, без нормально ничего. Комплектик одного. куда походит все? Так, ну тут а, раз, два, три, четыре, пять, и типа. Хорошо, хорошо, это хорошо. Цепь скрутится стопорно. Счеточка у нас мягенькая, мягенькая счеточка. Так, сюда у нас такий то пунчик. А, это сейчас написано. Пен. Это ручка или что оно такое? Которг, хрен не знаю. А, оно побачил там есть. Дальше. Друга штука. Вот. Маленькая щеточка тоже такая. Ого! Вот это белое, я думаю, она мягкая будет. И ковырялка хорошая, чтобы нагущенки вытягивайся херню короче типа такого ну че прикольно а зачем же а зачем эта штука интересная типа наверное, же вишить подаси ну ч что штука щетка такая по моему 83 хрени или 6, типа такого стоит. или меньше даже я цену вам сказать не буду, бы я не помню. Так, прикольно снял. У меня на канале я пытаюсь, короче, и обзор типа на игры делать, на телефоны и на всякую остальную. Итак, следующий товар у нас вот такой вот Powerbank на 20 тысяч миллиампер. Так, ага, заклеенный надо аккуратненько, потому я купил на подарок. я купил на, подарок. Короче, попросили. Ой. Итак, у нас тут есть USB, микро USB старой типа еще. М -м инструкция. Наверное, инструкция на английском и китайском все да. Английский, английский. Да, все на английском. Китайского даже не могу и сам power так а если вытянуться следы может остаться Во. вот такие вот power bank тут кнопочка есть фирма хоку тут тут монитор или на мат монитор я уже не помню я с монитором, прочее не помню тут индикатор он ну, заряда был. заряда. Так, ладно, пока есть пауэрбанк, мы и проверим две штучки, я себе взял. От Две вот таких вот маленьких, прикольных и избишных лампочек 5 гривен стоит. Давайте их протестируем как раз. Вот. так ты шо, не, ну, ну света, кстати, непогано. Надо до на ночью проверить. Я даже все бачу на, на стенке там. Вот, вон, свет. <coughs> ну что? За 5 гривен лампочка избью. Вообще честно. банк, кстати, заряженный. Тут такая э, рифлнная поверхность, типа. Все, значит, на подарок есть. Э, два USB и заряжается Type-C тай и micro ми USB. Такие тяжеленькие, кстати. Ну, не скажу, что там песок но хороший. Так, сейчас я поставлю на паузу, что все и будем дальше. Так, продолжаем дальше. Дальше, дальше, дальше. Так, что у нас... Да. Такая вот камера. Коробка, конечно, с бюро. <laughs> что в ней. я даю все эти. Обзоры на эту камеру, то вроде... Такий так средний чок, но если что, не пойдет. Открываем. Итак, ну тут типа крепления какие есть. Ну, чехол С само собой. Потом крепление на велик здесь должен быть. А, это клипса, Крепление на велик, походу, крепление еще, еще. еще, еще Ну, типа богато, куда можно его крепить. На даже можно. Ладно. Даемся. Так. Крепление одно. Вот крепление еще одно. Зажимчики всякие. короче, это закрепление. крепление. Ну и А, ремешки есть. Ремешок есть. И опять, наверное, микро USB. Микро USB, конечно. Боже мой, этот микро USB рашнули. И инструкция. Как всегда, на английском. А, все надо даже нарисовано, щоб куди липается. Чтоб нашлем он, ну, типу, надо ну, куча всього. Так, э, камера уже в бетом в кейсе. Защитном. Як не от Так, а, ну сейчас секунду, я разберусь. Все, я, я понял, надо было потянуть за эту штучку и это на себя потянушь Так, ты я сгорел, тут? сгорел, а можешь переводить. Это. Так, сама камера. Карта памяти вставляется в micro USB. Тут у нас батарея должна быть. я надеюсь, батарейка тут есть. Тогда... Открыть не можем. Чем бы его? там должна быть надавить 1000 миллиампер часов тут клавиши кнопка окей OK, индикатор это понял ну, сам глазок камера так это а я включить ну качество такое конечно а я расскажу Здесь, если дикий стетцы кашник листы, то кстати можно заснять. Ну, сам не бачится качество. Ну, в принципе, нормально. А я тут об... менять язык там. Ну, это я просто покажу, а потом я буду показывать это все в деле, если надо будет, да. если было интересно, надо будет разобраться. Это фотка, это что с микрофоном есть? Это типа давайте, А менюха, да? Тут, тут все динамик есть, а, вот все динамик точно. Ну і якийсь такі, ну, дебелий, звісно. Прихольна хорошачняга, будемо розбиратися і потім буду вам показувати, що воно і як воно. Не снимаю, кстати, нормальный человек через кейс. А, все это менюха. Короче, если она будет пошукать, то хотя бы русский язык найти. Так. Так, дальше у нас я заказал себе такие вот смарт-часы. Фирма Хо или XHO, я не короче Ах. То есть тут можно поиск телефона, музык -контроль. музыкальный контроллер есть, калькулятор есть, стоп ватч, калории считаю, спорт, типа что есть, телефон, ну, звонки я принимать не собираюсь. Разных. Так что открываем, дмся. как? Ой, аж камеру. Подвинул. У мене були часи, обычно наручні, але ну, не здохли. Опа, так, нас зустрічає, що? Правильно? Інструкція. Інструкція у нас на китайську і на англійську, більше немає ні на яку. Ну і фіг ну на цю інструкцію нам. Так ти девит, що тут є. У нас тут є Мicро USB, наверное, опять. А не, тут такой вот шнурочек у нас для зарядки на магнитику. Так. Та, а. Потом это да, ремешки, ремешки такие, ну кстати, неплохие. И сами часы. Часики. модель xoj 5 она подзаряжена люблю Че, она Та ты шо подавиться на это. Ага. Конечно, кругли, я не бы кругли, Но... Пришлось только такие брать. то ж тише я хотел, квадратные на себе буду сразу мы настройкой и... Это ценный... О, да. Написано что есть украинскому мова. О, Украина. Ну, як выбрать. о спорт все есть украинская мова пульс давай я сейчас пульс давай померяем ну ладно перед тобой палочка ой фигачим бач это бач это давай пульс померяем <laughs> батор Хрен не считает. 97. 103. Ну, кстати, да, у есть на этот уровень. ладно. Надо скачать программу, дивитися через программу, что там есть. Музыка. А, це з телефона те самые. Короче, музыку на телефоне переключать, я понял. А, ну тоді все, Отлично, значит. Не знаю, кого мне подобається, Закрыты. за свои гроши, блин. Зачем вы там вообще купляете айподы? Ай, эти и, а и, и, и всякую остальную ерунду. Так. Если можно Даже такая есть. Носиться с удовольствием. так я там закрывалась Вот так. Так, час, часики мы за вами тоже проверяли. І от та само головне, що я купив собі. Я таку камеру. Не знаю. Як, як вона буде себе показувати в роботі, ну. Ну, вирішив купити, попробовать, знаєте. Один раз, я кажу, не... Это так що... Один раз, раз живем. Так, я тебе тут розпечатати без за Линки сейчас зубами. Не? Зубами можно сделать все что хочешь. Распечатать. Вот Бачите, я же про вас розпечатаю. Так. Ну, что голос типа можно видеть видеоплей снимаю но ну, будем пробовать с телефоне подключаться там в следующих видео Так что ты открываюсь открыв. с помощью забил опять открыл так пора Есть два шурупа и два дюбеля даже есть. Потом у нас микро USB. Само собой. Якась крышечка, тарелочка, не знаю. Потом идёт у нас плотчик зарядки. 1500 миллиампер 0.3 Ампера. Так, и вообще а, инструкция есть. Ну я же без инструкции, конечно, хоть по картинкам понять что-то можно. А, ну да, здесь. короче, с помощью переводчика можно что-то сделать. И сама камера. Нихераси. А, то есть и подсветка есть, типа. И она крутится, куда вам надо? Карта памяти вставляется, reset без нормально ничего да а она крутится сама а их тогда включить я думаю это кнопка а это ноч ночный ночный режим динамики есть а я говорю что по да, а, сотрелочка а, зачем а, за что прикрутишь? Прикручиваешь, надеваешь. Нет, правда, надеваешь. Нет. Ну, короче, класс. Там повортаешь. Прикольно. Давайте теперь давай включить микрофон, кстати, есть, он побач ну это все с телефона что управляетется так что я вам сейчас показать не могу ну если другой телефон сейчас зарядит то покажу короче такие вот наборчики если я сегодня себе прикупил так что следующий ролик у нас будет именно по ну, по щетке, я думаю, не надо. Ну, короче, по щетке, по камере, по часам. И по этой камере. И все. Пауэрбанк на подарок. Кстати, да, ну, пауэрбанк хороший. Мне понравился. Так что, всем спасибо за просмотр. Ставим лайки, подписываемся на канал. Пишем комментарии. Всем удачи, всем пока и мирно небо.